Для того, чтобы поставить оперу, коллективу музыкальной школы понадобилось чуть меньше чем полгода. Подготовка выступления проходила после уроков в свободное время. опера нам почему захотелось? Потому что она поднимает высокодуховные, нравственные, о дружбе, о том, что нужна помощь любому, кто маленькому, большому, независимо. И самое главное, что детей приучают к такому интересному виду творчества. Мне кажется, все были просто счастливы и такое сильное впечатление произвели на слушателей разных возрастов. От, по-моему, двух-трех лет были и далее. На премьере все были готовы работать в любых экстремальных условиях. Повезло, несмотря на перебои с электроэнергией во всем городе, во время выступления свет был. Когда стихли последние аплодисменты, снова наступил конец света. хореографию, декорации, костюмы – все делали своими силами. Всего в постановке принимали участие 17 исполнителей из вокально-хорового класса и небольшой оркестр из преподавателей школы. Для многих артистов это было первое серьезное выступление. Роль, конечно, было трудно получить, потому что конкуренция очень большая, но для меня это большая честь, потому что я главную роль играла, и, конечно, мой дебют – это первая моя роль в жизни. Премьера удалась. Зрители долго аплодировали артистам. Есть шанс, что уже в январе опера увидит большую сцену. Я думаю, что это обязательно условие, потому что дети должны чувствовать сцену. А так как это уже настоящие артисты, они должны выходить на сцену. А в городе появился хороший рояль, и рояль должен играть. Людмила Заметина, Анатолий Паньков, Сев